Всем привет! Заканчиваем пол, переделку пола. В камине догорает старый. Обработали все раствором огнебиозащиты с добавлением хлорки. Плесень, которая была на досках, ну, скажем так, вот на этих досках было все в плесени. Был такой мох. Причина этого, что доска была мокрая, но это был заранее зараженный лес сухостой. Он, то есть, уже был синий, когда его продали. И прошлые строители положили его, не обрабатывая, на пол, что вообще в принципе нельзя было делать. Данную древесину нельзя использовать для полов. В основном это для для работ типа опалубки и так далее. Ну, теперь мы уже все это оторвали, обработали заново и положили на пол. Вот такие вот дела. Добавили вот тут штучек, несколько, наверное, штучек 13 раза 3, где-то 10-13 новых досточек. Остальное все, что лежало, то на место и прибили. Сейчас будем еще дорезать вот здесь люк, делать там погреб 2-метровый, даже может больше, 3 метра. Надо в него доступ. Также мы подняли пол на высоту где-то 7 сантиметров от того, как он был раньше. Углубили землю, убрали на штык из-под пола, то есть теперь там можно в принципе пролезть. Но если буду снимать, покажу потом. Ну, так как бы все получилось вроде ровненько и симпатично. Стык досок вот такой. Валик еще лежит, которым пропитывали доски. Сейчас еще, если посмотрю, где там сильно черная плесень, вот это черное, не обращайте внимания, это были балки обработаны старые маслом, поэтому мы их просто перевернули доски вверх более пораженным участком, чем то есть вниз более не пораженным положили, потому что как бы обработали со всех сторон, но все равно. Вот такие дела. Все, всем пока.